Всем привет, ребята! С вами снова я, Белка в шляпе, и со мной сегодня Тимми. И сегодня мы, ребята, будем играть снова в этот симулятор. Как и обещал, 3 лайка набралось, новая серия записывается. Ну и сегодня у нас в гостях вот такой вот крутой человек, который давно не был в гостях. Это Тиви. Да, у меня поменялся немножко скин. Ну как поменялся... немножко? Немножко. У меня был скин вот этого, скептика, и как его там зовут. А сейчас у меня скин, ну вот такой вот скин. Да. Помнишь, как у нас были парные скины? Ну, пошли закупаться новым компьютером. Погнали. Let's go. Я смотрел твои прошлые серии, они были очень интересные. Поставил лайк и написал комментарий. И вам, ребят, тоже советую. Спасибо, Тиви. Давай вначале начнем с корпуса. Давай. Лично я могу себе позволить корпус за 2 миллиона 980 тысяч 230 баксов. Ничего себе. Тиви, у меня 34 миллиона на балансе. Ну, конечно, у такой белки с мажорской шляпой, конечно, столько денег может быть. Теперь закупаем вот такой вот охладитель за 187 тысяч. Потом надо закупить планки. Не, надо вначале давай закупим материнскую плату, чтобы определиться с тем, сколько будет. Итого, давай. Мы взяли охладитель и корпус. Ты ведь все тоже взял? Да, я тоже все взял. Я возьму материнскую плату на 2 карты. Ого, Тилы, помню, как я тебя когда обучал, ты только на одной. Ну, а тем временем на сколько там? Раз, два, три, четыре. У меня на 4 планки и на 2 карты. Это хорошо. А у меня на 2 карты. Я куплю вот такие вот 2. Я закуплю раз, два. Закуплю вот такие вот крутые. И уже 20 миллионов долларов. Тилы, понимаешь, 20 миллионов. Я пойду закуплю вот такую вот мышку. А, у меня же есть мышка, но я куплю за 40. Закупаем 2 видеокарты. Охлаждение закупим сейчас. Вот такой вот за миллион. Потом нужно купить какой-то хорошенький. Купим вот тебя. Вентиляторы купим дорогие тоже. Вот такие за 62 тысячи. Давайте-ка возьмем 5 штук. Раз, два, три, четыре, 5. И так, теперь надо взять мышку с клавиатурой и монитором. Мышку мы купим за 3 миллиона. А клавиатуру за 3 миллиона. А монитор, Тилы, как думаешь, за сколько будет? У меня монитор со времен Сталина, а у тебя какой? А у меня будет, наверное, вот такой вот. Сейчас у меня деньги нафармятся. Вот, все, нафармились. И что ж, ребята, надо подождать буквально немного, так как нам не хватает немного, ну, практически миллион. Тилы, знаешь, насколько у меня вышла сборка? Сколько? На 38 миллионов 754 тысячи 395 долларов. И я покупаю. Ой, мне кажется, пролагало немного. Конечно, такую вещь купить. Ну что, Тилы, ты купил для себя компьютер и все? Да, я купил. Пошли. Массаж 10! Вообще-то не 10-й, а 20-й. Ого, сколько там автобусов. Ого. Но этого мы тоже с тобой когда-нибудь добьемся. Мы же стремимся к прохождению. Ну, а пошли теперь закупать. Только не попади под форсаж. Ребят, топ-20 на Б. Все, ушла уже. В стендов 2. Тилы, пойдем за фурнитурой, как это называется. Вон, видишь, магазин фурнитуры. А еще, ребята, я хочу вам показать один интереснейший баг на выпадение из этой карты. Покажу я его в конце видео. Тилы, мне показалось, что ты только что застрял в машине. Да, это было так. Только я выбрал. Теперь идем закупать самый крутой стол, для которого могу позволить за 101 тысячу. И давайте-ка теперь купим стул за 156 тысяч. Покупаем.
Теперь, Тивы, пошли посмотрим, насколько сильным у меня выйдет компьютер. А еще я буду покупать больше земли, так как у меня всего куплено немного. А 3 миллиона на балансе уже могут себе позволить. Погодите, у меня переконнект. Тивы, нет, мы не потеряем тебя. Все. Пошли, Тивы. Просто я хотел один баг провернуть, а в итоге я случайно из Роблокса вышел. Ты что, баг из стендов, доп 3 подсадки на мид? Да. Так, это не... Мне так нравится, Белка, мне так нравится твой скин Белки, тем более это шляпа, как ты хвостом виляешь. А помнишь, какой у меня был старый скин? Да, он тоже был прикольный. Кстати, у меня до сих пор есть эти шарики. Ну, понятно. Вон она, мой заговор, как это здесь называется. И давайте-ка, ребята, купим больше земли. Вот так, вот так. Кстати, твой стол, который ты покупал за Робоксы? Ну, то есть Да, за Робоксы? Тивы, ты все верно понял. Я люблю Робоксы. Ну и вот такую мы площадь купили, Тивы. Оцени. Да тут можно целую тусовку замутить из 40 человек. Ну а тут сидят мои 2 крутых стримера. Эпучияру, самый задатый пару. Пошли, Тивы. А кто со мной? Почему у меня? Откуда у меня наушники? Тивы, ты не знал? Это из того, что ты к стримеру моему подошел, у тебя теперь тоже есть наушники. Давайте записываем. КС-очка. Всем привет, ребята, с вами снова я, Белка в шляпе, и сегодня мы будем играть в CSGO. Ну ладно, пошли, Тивы, собирать крутейший компьютер за практически 40 миллионов долларов. И да, я обожаю ставить неправильно столы. Продадим старые и вот этот. Потом стулья. Какие старые за 100 и за 0. Тивы, я случайно продал свой стул, поэтому подожди секунду, и я вернусь. Покупаем и возвращаемся. Бум. Мне одному кажется странным, то, что твой стример играет с выключенным компьютером. Посмотри на второго. Ну и второй тоже. Пошли вставить. Почему второй с усами, как не знаю, у кого, блин. Потому что это усатик. Усач. Ну, Который- ладно, ребята, теперь ставим монитор, дорогой. Тивы, просто посмотри на этот монитор. Потом ставим такой корпус за 2 миллиона долларов. Где девочка без компьютера хорошо играется, да? Хотя, ребята, я не могу взять свой компьютер. Теперь ставим такую крутейшую клавиатуру и мышку. Мышка напоминает мою чем-то. Покажи ее, она мне не поставила. Ну так, ребята, а теперь собираем ПК. Вот такая крутая материнская плата. Теперь... Ну ладно, я пока пойду к себе. Теперь, ребята, какие-то проблемы с этим компьютером. Ребята, я понял, мне кажется, сервер залагал. Ну что, ребята, я пойду пока перезайду, так как у меня лагает. Ты же зайдешь ко мне? Да. Так, ставим вот сюда вот стол. Ты можешь пока свободно говорить, ты ничего, потом скажешь свою фразу с того, что это я вырезаю. Окей? Ага. Когда я продолжу говорить, собственно, и ты продолжишь говорить. Сейчас загрузим. Загружаем. Ладненько. Так. Ну что ж, ребята, мы перезашли в связи с багами. И у меня отнялась... Ребята, у меня материнскую плату отняли, мышку и клавиатуру. И не вернули деньги, понимаете? У меня тоже всегда абсолютно такое бывает. Ладненько, ребят, покупаем такое. Потом
И с ним все нормально, с этим все нормально. Теперь надо опять купить, и мне не вернули деньги, разработчики, за что? Ладненько, покупаем такую. ребят, у меня тоже залагал сервер, я не могу удалять предметы. И ставить их тоже не могу. Тивы, у тебя произошло то же самое, что и у меня. Поэтому мой тебе Сейчас совет. не говорите, пожалуйста, что у меня пропали предметы и не вернулись деньги. Я буду очень расстроен. О, я тебя вижу в магазине, когда ты показывали. Ты так посмотрел на меня смешно. Я вернулся. Так вот, опять ставим ПК. Теперь надо вернуться за оборудованием. У меня отняли стол. У меня стол отняли. Бойчики этой игры. Мне не хватает на мышку, которую я покупала, клавиатуру, ребята. Ну, ладненько, ребята, нам придется подождать, пока люди у меня будут играть без клавиатуры. Зато есть мышка. На мышке можно, кстати, в Майнкрафт играть. Только на Да. мышке. Как это делали ютуберы. Да, многие причем. Так, теперь ставим вот такой вот. Теперь ставим очень много вентиляторов. Так как много вентиляторов не бывает. И, ребята, походу, мне не хватило вентиляторов. Опять 25. Тивы, у тебя тоже такое бывает, что не хватает вентиляторов? Не, у меня такое бывало, но я закупился на этот раз 10 штук. Так что мне все хватит. Понятно. Я тем временем уже ставлю планки. Очень дорогие планки. Так. И вот Ставим так. материнскую плату на два разъема. Нет. Я вот думаю, а может мне моего самого крутого стримера пересадить за другой компьютер и вот у этого отнять стол и перетащить его под самый крутой? С ними. Ребята, как вам идея? Мне не нравится. Чем ты отсоединяешь? Зачем ты забираешь у своих клиентов? Не у своих пациент. клиентов, а у каких пациентов, Тию? Вообще-то у стримеров, они мои стримеры, они работают на меня, поэтому могу все делать. Понимаешь, Тивы? Да. Так, теперь обратно ставлю клавиатуру, которую у меня отняли разработчики. И вот она, клавиатура. Да она мне чем-то мою напоминает. Ребята, мне вот эта клавиатура и вот эта клавиатура напоминает мою. Ладненько, что у тебя тут такого крутого, что не хватает? Так, вентилятор. В прошлом или по первым роликам я заметила то, что кто-то спрашивал, как называется симулятор. Я, ребята, оставляю ссылку в описании даже на этот симулятор, ребят. Да, не бойтесь, я обязательно отвечу на этот комментарий. Так, теперь идем закупать еще один вентилятор дорогущий. Ребята, знаете, как переводится? Помните, мы играли с вами в такую игру под названием как Стамбулгайд? Я читал, Стамбулгайд переводится как «падайте, ребята» или «падают ребята». Очень забавный факт, Тилы. Так, ну, вот он, я купил еще один крутой вентилятор. И я понимаю, то, что мне опять не хватает вентилятора. Ребята, я обожаю, что мне постоянно что-то не хватает. Ну а что, ребята, такая крутая белка себе не может позволить еще один вентилятор. Я считаю, может себе позволить крутой вентилятор за 700 тысяч. А я сейчас иду закупаться. Ну, а я доставляю вентиляторы. И все, ребята, я доставил. Теперь надо идти в мебельный магазин, так как для переставления без багов нужен еще один нам стол. Третий. Да, ребята. Так, покупаем материнскую плату 4 уровня. Так, ребята, хочу разобрать очень интересный факт. Когда вы полностью сносите компьютер,
знаете одно, вам нужно отключать все, потому что если вы что-то не отключите, то, соответственно, как бы оно у вас Вещи- просто потеряется. Ну, понятно. Так что не забывайте. А Да. то будете потом опять покупать и копить на это деньги. Ну, ребята, у меня не снимается очень крутая материнская плата, так что придется. Так, возьмите вверх. Стример, прости меня. Мне придется у тебя все отобрать. Так, теперь отзываем. Забираем стул. Да? Стол. И все, ребята, сейчас будем все переставлять. Так, во-первых, нам нужно добавить этот стол. Этот стол. Потом нам, ребят, надо добавить такой шест. Теперь место. Выбираем ему. И все, ребята, ждем, пока стример придет. Девочка, во что ты играешь, если я даже еще мониторы не устанавливал? Как думаете, ребята, во что они играют? Тивы, как ты считаешь, во что они играют все это время? Майнкрафт. В Майнкрафт, которого у них там нет. Не знаю. Шизофрения. Это да, Тивы. Так, Так. вентиляторы, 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 вентиляторы и вентиляторы. Много вентиляторов. Так, ребят, теперь надо вставить как бы планки, как я их называю. Ну, потому что, мне кажется, это и есть планки просто. Как бы их здесь так не называют. Не назвали. Потому что, видите, тут КПУ, Кстати, Тивы, пластинки тут называются бараном. Прикинь? Согласись, как-то странно. Да, очень странно. Мы не знаем, что это такое. Так, ребята, теперь отключаем весь наш очень крутой компьютер. Отключаем, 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 отключаем. И возьмите вверх. Я забыл купить корпус, понимаю. Ох, Тивы, как же я тебя понимаю. А еще у меня девочка, ребята, провалилась в воздух. У меня девочка, сидя, пошла. Тивы, представляешь? Да. Ты когда-нибудь ходил, сидя? Да, вообще дефолт каждый день так делаю. Это да. Ребят, я дюпнул стол. Как? Я хотел этот стол полностью передвинуть, а у меня старый остался, и новый стол появился полностью собранный. Вот это поворот. Тивы, ты что у нас, дюпер? Ай-яй-яй, какой плохой мальчик. Как это убрать? Нет. Как выйти отсюда? Я не хочу. Все убрал. Клавиатуру надо теперь сюда поставить. Так. И мышка. А теперь будем вставлять все вещи обратно. А, точно, так. Нам же нужно вот... Тебя, наш дорогой Августин. Причем здесь Августин, Тивы? Не знаю, потому что милый. Пойдем закупим корпус для нашего будущего компьютера. А я тем временем переставляю все. Купаем корпус за... Сколько я могу купить? А теперь надо вставить все вентиляторы. Ребята, я предлагаю вот сейчас вот вставлю эти два и закупить новые 5 вентиляторов. Один из них стоит просто, ребята, понимаете, 700 тысяч. Тивы, 700 тысяч долларов, понимаешь? 700 тысяч долларов за вентилятор. Понимаешь, как это дорого? Это очень для меня дорого. Это да, но я покупаю за 3 миллиона долларов. И прямо сейчас ставлю их в самый дорогой ПК. Я забыл купить монитор. Ой, Тивы, понимаю.
Ну что ж, Так, ребята, я все вставил. У нас теперь очень крутой компьютер. И знаете, сколько он нам приносит силы? Просто подумай, сколько. Много. 336 735 долларов. Ничего себе. И теперь, ребята, ставим за этот самый дорогой компьютер моего самого дорогого стримера. Но, ребята, точнее, ютубера, ребята, как вам идея? Прямо сейчас я буду покупать еще дороже ютубера. За 5 миллионов... Нет, за 5 миллионов у меня уже куплен. За 62 тысячи. Ребята, следующий ютубер 20 миллионов долларов. Тут еще донатный. И вот тут какой-то очень крутой 30 уровня. Да уж. Тиуи, а ты знал то, что подписчики, которых зарабатывают ютуберы, тебе как бы умножают дроп. Поэтому имей в виду, лучше всего как бы... А еще, к сожалению, на ютуберов нужно тратить деньги, а именно доллары. Понятно. Знаешь, сколько у меня один ютубер вырабатывает за 10 секунд? Сколько? 15 тысяч долларов. Ничего ж себе. Если мы, ребята, возьмем его вверх, поставим вот за этот стол. Тиуи, мой тебе совет. Наверное. Сейчас, ребята, мы проверим. Я, походу, гений, так как забыл, сколько приносил ютубер за тем столом. Так, А у ребята, меня есть сейчас- подсадка. А у меня есть топ-2 подсадки на Аблен. Тиуи, ты гений подсадок на Абленд. Я знаю. Так, ребята, вырабатывает на этом столе 15 тысяч долларов за 10 секунд. Давайте-ка узнаем. Узнаем, наконец-то, решает ли стол, как бы, сколько зарабатывает стример за 10 секунд. Давай, появляйся. И, ребята, нет. Так что знайте одно. Можно ютуберов сажать, да хоть за самые фиговые кресла. Лучше всего, кстати, ребят, сажать их за самые фиговые места. Потому что, понимаете, как бы... А это ничего не дает. Да, типа разницы нету. Поэтому ставьте их за самые фиговые. А самые лучшие оставляйте уже для других ребят. Ребята, у меня тут стол сам в себя играет. И выключился. Давайте-ка узнаем, наконец-то, во что они играют. Интернет. Так, ребята, смотрим. Переписывается, интернет. О, ребята, он играет во что типа Майнкрафта, самолетик. И все. Что ж, ребята, у нас уже очень много денег. Тиуи, у нас, прикинь, 16 миллионов. Как бы тебе помочь? Жалко, что в этом симуляторе нельзя трейдиться. Да, очень жалко. Ну-ка, а что у нас здесь осталось? Правильного ответа будет ничего. Так, Ну, покупаем. ладненько, Тиуи, ты там, где? Вон ты. Ну-ка, покажи нам, нашим подписчикам, самую свою крутую сборку. Крутая сборка, у меня все одинаковые. Понятно, Тиуи. Как тебе идея все-таки перескочить уже на лучшие сборки? Ну, у меня сейчас 5000 есть. Я вот думаю накопить сейчас. Тиуи, вот что я тебе посоветую. Попробуй накопить на какую-то дорогую материнскую плату, которая будет давать тебе 2 места на видеокарты. Поверьте, это будет очень круто. А еще, Тиуи, у меня уже 500 000 подписчиков в этом симуляторе. Эх, ребята, вот бы так же в Real Life. Но, к сожалению, это симулятор.
Ребята, но вы можете, все, кто смотрит этот ролик, вы можете это исправить, и мы сможем добить столько же подписчиков, сколько у меня в этом симуляторе, а именно 500 000. Да, конечно, я понимаю, то, что после этой фразы никто наверняка не подпишется, но, пожалуйста, ребята, вы видите глаз этой белки? Тилы, ты видишь добрый глаз этой белки? Я вижу все тело этой доброй белки. Это да. О, Тилы, хочешь я тебе расскажу один интересный момент? Стулья и столы дают умножение к твоему, к твоим вещам. Ребята, у этого чубрика на футболке Грогу. Ой, Тилы, ты знаешь, кто такой Грогу? Нет. Это Бэйби Йода. Где Бэйби Йода? У этого чубрика, смотри, вот у этого. Я тебе потом на монтаже обязательно покажу. Вот у этого Бэйби Йода. Нет, не уходи. Нет, на монтаже потом покажешь. Конечно, Тилы. Пойду закуплюсь. О, вип-карта. Ого, Тилы, тут как бы проход в вип. Ты куда? Это вип-место. Я хочу вип-место. Так, сюда нужно 299 робуксов. Может добавить, ребят, буквально 100 и купить мистера Биста. Сколько Тилы, стоит? посмотри прикол. Стол с кисками. Какие же крутые Где? киски. Вот, стол с кисками написано ж прям. Ну, ладненько, ребята, а я пока поафкашусь, пора зарабатываю денег. Вернусь к вам через 10 минут. А пока, Тилы, ты развивайся. Понял меня? Да. Развивайся. Ну, а мы афкашем. 52 миллиона, практически 53. Ну что, Тилы, закуп на 53 миллиона, чек. Погнали. Я сделал закуп, а я сделал закуп 20 000. А вот как ты так быстро бегаешь? Я белка. У меня способность быстро бегать. Ну что ж, ребята, я хочу построить в таком вот Подождите-ка. А, нет, такие мне пока... Я хочу построить вход в таком вот необычном корпусе ПК. Я, конечно, понимаю, то, что можно закупить дорогой, но я хочу построить таком. Потом покупаем ПСУ за 9 миллионов. Уже потратили 10. Потом, вот... Подождите-ка, ребята, я постоянно иду неправильно. Ща мышку закупим за сколько? Давайте-ка за 3 миллиона. А клавиатуру тоже. Не, я хочу, ребята, уже купить такую, потому что, она красивая. Тилы, подойди сюда, пожалуйста. Посмотри, согласись, это очень красивая клавиатура. Да, согласен. И вот я ее куплю, хотя купить могу вот такую. Потом на материнской плате мы, конечно же, не будем дешевить. И купим какую? Вот такую купим. 4 миллиона. Так, 4 планки, 2 видеокарты. Вентиляторы. По 700 000. 5 штучек. 1, 2, 3, 4, 5. Так, потом. 4 миллиона на базу. Потом. Кулер за 19 миллионов. На базу. Очень крутые видеокарты. 2 штуки. На базу. Расстреляй. Тиви, ну не в ролике. Потом ты можешь сколько угодно. Ну давай в ролике все-таки не будем. 1, 2, 3, 4. Ребята, 64 миллиона. Мне даже не хватает на компьютер. Господи, а мне еще нужен, ребята, монитор купить. Ну, давайте-ка купим за 9 миллионов. И я пока опять по АФКшу, так как мне не хватает. Ну что ж, ребята, а я опять АФКшить.
по АФК, подождал. Ну а теперь покупаем всего 19 предметов. Вы вдумайте, 19 предметов за 73 миллиона долларов. Практически за 74. Ничего себе. Я считаю, это было довольно дорого. Согласен. Ну а теперь покупаем стул. И стол нужен. Так. За 100 тысяч купить. Возвращаемся домой, как я говорю. Там Компьютерное оборудование? Нет. Теперь ставим такой крутейший стол. Надо сразу же 2 поставить, так как есть 2. Ну так вот, ребята, извините за таймер. Это просто у меня там свое было. Ну а так вот, мы ставим теперь крутейший монитор. Теперь ставим такой крутой ПК. Клавиатуру ставим очень красивую. И мышку. Теперь заходим в раздел компьютер. Поворачиваем его так, что можно было бы собрать. Теперь ставим материнскую плату. Очень необычно. Ставим такой вот чипик. Охлаждение крутое. Видеокарты. ребят, это свой самый дорогой компьютер за 43 тысячи. Ну что ж, Тилы, мы сейчас доделаем наш компьютер и обязательно к тебе придем. 1, 2 и все. Я еще докуплю кое-что и соберу. Так, теперь нам нужно вставить такой ПСУ, как я его называю. Так. И теперь надо будет вставить планки. Как их здесь назвали баранами. Вставляем. Здорово. Вставляем. Здорово, белка. Окей, я прям сейчас дособираю ПК. Ну-ка, ничего ли не осталось. Ребята, нам осталось закупить буквально последний вентилятор. И где ты, Тилы? Знаете, ребята, нам этот компьютер выдает 400 тысяч за раз. Это волшебная сумма. Понимаете, ребята, волшебная. И мы идем закупать последний вентилятор, который мне нужен. Покупаем. Возвращаемся. И меня обошло 52 тысячи. И ставим. И все, ребята. Это самый мощный стол. Возможно. Да, даже лучше, чем этот. Ребят, видите, 453 тысячи даже с этим столом этот проигрывает. Ну, ладно, ребята, ролик подходит к концу. Помните, 3 лайка и продолжение. Мне кажется, следующие 3 лайка это уже будут конечные. Ребята, я тут по АФКшу пока нас не будет. Уровень тоже покачается сам. Ну, ладно, ребята. Где там у нас Тилы? Давай попрощаемся с подписчиками. Давайте. О, вот ты какой. Ну, ладно, ребята, чтобы белка в шляпе не съела свою шляпу, и чтобы она не съела Тиуи, а Тиуи не хочет, чтобы его съела эта белка. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал и ставьте колокольчик. Ну, а с вами была я, Белка в шляпе. Всем удачи и всем пока-пока. Что ж, ребята, мы забыли, вначале баг вам показать. И сейчас мы вам его покажем. Тио, телепортируйся в мебельный магазин. Идем. Тио, ты куда? Идем. Идем. Короче, ребята, вот здесь вот видите, как карта как бы забагана, недостроена. Видите? Это ужас, конечно, ужас. Ребята, чтобы сделать этот баг, прыгаем вот сюда и просто идем. Кстати, здесь можно было записать начало видео, но мы это не сделали, так как... Ребята, мы не пропагандируем баги, мы просто вам показываем. А еще, разработчики, если ты это смотришь, исправь этот баг. Потому что, реально, тут, ребята, конечно, где-то есть граница, после которой мы упадем. Давайте, вот Тилы ее смотрите. найдет. Вот. Ой. Ну,
Ну, ладненько, ребята, мы еще раз говорим. Всем пока-пока!